Всем здорово, с вами Старпёр, и я возвращаюсь к хронологическому прохождению серии Resident Evil. Все классические части уже пройдены, то есть это Zero, 1, 2, 3, код Вероника X, и теперь пришло время более экшен-ориентированных, и первая из них это как раз 4-й Resident. Проходить я буду на среднем уровне сложности, хотя есть более высокий, который открывается после первого прохождения, по-моему, в этом я не очень уверен. Называется он «Профессионал», и, в общем, я в нем никак не заинтересован, ну, потому что не хочу челленджа совершенно. Проходить я буду стимовскую HD-версию, без всяких модов и так далее. Единственное, что я добавил, это русификатор от ZOG, он, в принципе, неплохой, я проверил. Бага с неотображением кнопок для QTE здесь нет, поэтому, в общем, думаю, никаких проблем не будет. Ладненько, пожелайте мне удачи, я начинаю. Resident Evil 4. I'll never forget it. It was the year when those grisly murders occurred in the Arklay Mountains. Soon after, the news was out to the whole world, revealing that it was the fault of a secret viral experiment conducted by the International Pharmaceutical Enterprise, Umbrella. The virus broke out in a nearby mountain community, Raccoon City, and hit the peaceful little town with a devastating blow crippling its very foundation. Not taking any chances, the President of the United States ordered a contingency plan to sterilize Raccoon City. With the whole affair gone public, the United States government issued an indefinite suspension of business decree to Umbrella. Soon its stock prices crashed, and for all intents and purposes, Umbrella was finished. Six years have passed since that horrendous incident. I received special training via a secret organization working under the direct control of the president. I was to assume the responsibility of protecting the new president's family. Cornel, why am I the one who always gets the short end of the stick? You, who are you really? Come on and tell us. You are a long way from home, cowboy. You have my sympathies. Guess that's a local's way of breaking the ice. Anyway, you know what this is all about. My assignment is to search for the president's missing daughter. What? All by yourself? I'm sure you boys didn't just tag along so we could sing Kumbaya together at some Boy Scout bonfire. Then again, maybe you did. Oh, you crazy American. It's a direct order from the chief himself. I tell you, it's no picnic. I'm counting on you guys. It was right before I was to take on my duties of protecting the president's daughter when she was abducted. That's the ultimate reason I'm in this lonely and rural part of Europe. According to our intelligence, there's reliable information about a sighting of a girl that looks very similar to the president's daughter. Apparently, she's being withheld by some unidentified group of people. Who would have thought that my first job would have been a rescue mission? It's freezing. So cold all of us aren't. Must be my imagination. Sorry it took so long.
Just up ahead is the village. I'll go and have a look around. Yeah, we'll stay and watch the car. Don't want to get any parking tickets. Right. Parking tickets. Good luck. Jeez. Who are these guys? Did you say something? Leon, I hope you can hear me. I'm Ingrid Hunnigan. I'll be your support on this mission. Loud and clear. Somehow I thought you'd be a little older. So the subject's name's Ashley Graham, right? That's right. She's the daughter of the president. So try to behave yourself, okay? Whoever this group is, they sure picked the wrong girl to kidnap. I'll try to find some more information on my end as well. Good. Talk to you later. Leon out. И вот, наконец-то, управление передали мне. Так, целимся. Так, ножик достаем. Здесь у нас карта. А здесь у нас инвентарь, который можно туда-сюда таскать. Окей. Ворона. Ворона-то не только перья, но и ценный дроп, хочу вам сказать. И вот только что я нафармил сколько-то денежек, которые здесь крайне полезными будут. Погнали дальше. Зловещая тень какая-то. Играю я на геймпаде, не на клаве, так как и клавиатурное, и, ну, клавиатурно-мышовое, и геймпадовое управление здесь одинаково кривое. Точнее, ну, мне не нравится, во всяком случае, не то, не то, но все-таки на геймпаде я чувствую себя немножечко увереннее, что ли, поэтому именно на нем я решил остановиться. Проходить я буду медленно игру, никаких спидранов, буду обыскивать все, что могу, попытаюсь собрать все коллекции, пулсы и так далее. Ну, в первую очередь, наверное, чтобы сделать за первый заход как можно больше ачивок стимовских. Ну, а как там получится, не получится, уже посмотрим мы. Походу, ладненько, заходим сюда, и сейчас нас ждет первая встреча. Excuse me. Извините, сэр. I was wondering if you might recognize a girl in this photograph. ¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón! Sorry to have bothered you. Блин, вот что сразу за топор-то хвататься? I said freeze! Какой негостеприимный селянин-то, а? На тебе по затылку. Is everything okay? There was a hostile local. I had no choice but to neutralize him. There are still others surrounding the area. Get out of there and head toward the village. Take whatever measures necessary to save the subject. Understood. Интересно то, что Леон прикладывает к уху какую-то допотопную рацию, которая явно не подразумевает видеосвязи, но все же она есть. Ох, хорошо, и по второму попал. Это большая удача, хочу вам сказать. Так, этот тип встал, придется стрелять. Ладно, нормально. Управились без потерь. Фармим немножечко песет. И можно чалить дальше в деревню, где нас уже ждут, естественно.
Так, еще трава. Еще песеты. Так, верхнюю ворону нужно убить обязательно. Отлично. Эта граната поможет мне сэкономить массу патронов в ближайшее время, поэтому ни в коем случае нельзя эту ворону пропускать. И я рад, что у меня все получилось. Так, что тут у нас? Пуэбло. Окей. Стоп. Стоп. Еще. Красная трава. Замечательно. Так, значит, двигаем дальше. Тут все заминировано. Все люки знают толк в динамите. Вы в этом еще убедитесь. Чуть попозже. Что, дроп будет? Не будет. Обидно. Ладно, переживу как-нибудь. Так, здесь нужно делать вот так. Вот я знаю, что тут в засаде сидит. Или подождите, нет, не здесь. Это не тот домик. Что-то я ошибся. Ладно, забираем тогда все, что здесь найдем. Патроны, трава. Пойдем дальше. Ах ты, пес! Второму я попал или нет, я чуть не понял. Так, и из него тоже дроп есть. Неплохо. Денежки пригодятся. Вот этот домик, который я думал зайти так технично. Так. Блин, не повезло. Он не застанился, в итоге я не смог ему прописать ноги. Ну, ладно, хрен бы с ним. Так, ну чё, всё. Деревня, вот она, заходим. Leon, how you holding up? Bad question, Hunnigan. Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope you find it useful. I'll take a look at it, thanks. Руководство по игре. Здесь отображаются настройки и так далее и тому подобное. Спасибо, не очень интересно. Все, пойдем дальше. Ну, силюки там что-то жарят на костре. Что же это? О, черт! Не очень аппетитно выглядит, скажем прямо. Окей. Так, как это нам здесь так сделать, чтобы не встрять? Ну, наверное, давайте обойдем все это технично. Правда, по стелсу все равно не получится. Рано или поздно придется начать пальбу, и я думаю, что вот я начну. Вот с этой милашечки! Отдыхай. Так, силюки сообразили. Слышу, сабры. Да, блин, силюки, вы чё? Вот это я сэкономил патронов. О, хоть по одному зашло. Так, где-то здесь должна быть. Знаете, что я сделаю? Сначала обойду все. Соберу всяких штуковин, и только потом буду триггерить мерзкого типа с бензопилой, иначе я боюсь, что он меня закоцает. Ну и как-то надо врагов, наверное, мне игнорировать и не расстреливать, потому что, блин, хоть я патронов сейчас и найду, ну, такими темпами я довольно быстро их лишусь, если я буду на каждого врага простейшего тратить по 5-6 выстрелов, то
никаких запасов не хватит. Так, вот желтая трава. И сейчас мы сделаем кое-что. Здесь ввели систему, что желтая трава в смеси с зеленой увеличивает максимальный запас здоровья. То есть такой небольшой ролевой элемент. И, естественно, грех им не воспользоваться. Так, вот два селюка, один на крыше. Ладно, тусуйтесь. Буду заходить я уже в дом. I am for the trash. Why these people? Bloquear el paso. What are they planning? Quick, chainsaw. Shit. Te voy a matar. Son of. Да, возбудились сюлики просто. Адовали меня. Так, еще одна граната, и я думаю, что это будет прям пошли вон. Так, сейчас у меня будет, короче, тактика из линейки. Я буду пробовать собрать их в паровоз. Всех. Блин, прекрасно. Так. Так. Еще. А нет, стойте, никакие еще. Так. Погнали вот сюда. Хочется как можно больше этих селюков сразу одной гранатой закоцать. Чтобы, соответственно, тратить как можно меньше патронов. Всех. Но вообще главное убить парнишку с бензопилой. Такой своеобразный мини-босс первый. Да он, как вы видите, все никак не успокоится. Хорошо, есть у меня что ему сказать на языке, который он понимает. На языке грубой силы. Где он там? Все, ты сдох? Это еще он явно еще не сдох. А теперь... Да, блин, умри ты уже, наконец-то! Я уже не знаю, сколько тебе надо. Наконец-то. На компана, сваливайся, уроды. Забодали меня уже. Давайте, давайте. Сваливай. До свидания. Where's everyone going? Bingo? Именно в бинго они пошли играть. Ох уж этот шутник Леон, прям жжет глаголом без остановки. Hunnigan, I have some bad news. I've confirmed the body of an officer. Something's happened to the people here. Leon, you need to get out of there. Look for a tower and follow the trail near it. Got it. Окей, самое время немножечко поизучать, что же нам тут досталось в плане дропа и вообще всяких вот этих плюшечек, которые я пропустил, пока бегал от этих уродов с вилами и топорами. Так, давайте начнем с этого дома. Заходим, с ноги открываем дверь. Кого не боимся, здесь уже все
Разошлись, никого нет. Так. Забираем еще беседы. Патроны для дробовика. Надо его перезарядить, сейчас будет. Сразу. Упс. Интересно. Если так, а так перезаряжает. И почему он тогда через меню не делает этого? Непонятно. Проверить. Очень грязная кровать. Кажется, на белье пятна крови. Ну окей, не будем на нее ложиться, значит. Так. Там вот что-то, блин, кот. И у мышки свои нюансы, скажем так, по управлению, и у клавы. Но осматриваться здесь не очень удобно, потому что вот это делается правым стиком, и это очень неудобно. Но очень резко. С другой стороны. Господи, что же это? Ему уже не поможешь. Или он наблюдательный? Вы могли это тоже заметить уже. Мастер дедукции, вот это все. Так, ладно, полезли наверх. Посмотрим, что там блестело. И я еще хочу вернуться в этот домик, из которого выпрыгнул. Наверняка там можно что-нибудь найти. Так, камень забрали. И заходим обратно в дом. Обязательно прыжком, потому что не прыжком не круто. Так, патроны для дробовика. Отлично. На первом этаже были бочки, я видел. Тоже нужно разбить. 1050. Патроны для пестика. Ну и в эту вот кастрюлю я не полезу. Я вам гарантирую, ничего хорошего там нет. Поэтому не, ну её нахрен. Так, что здесь? А здесь вроде бы и все, ничего больше нету. За этот дом я проверил, здесь я проверил, на колокольню слазил. Там тоже больше ничего. И таким образом... Может, еще здесь что-нибудь? Нет, здесь тоже ничего. Окей, значит, пойдем. Да, куда нас послал Хенниган? А, вот, стояночка. Вот же еще. Сарай. Патроны для дробовика. Чуть не пропустил. Это было бы непростительной ошибкой. Но я управился. Так, и вот еще, блин. Смотрите, какой-то док. Секретная директива. Недавно поступила информация о том, что агент правительства США прибыл сюда, чтобы обыскать деревню. Нельзя позволить этому американскому агенту связаться с заключенной. Тем, кого еще не проинформировали, заключенная находится в старом здании за фермой. Как только все будет готово, мы отправим ее в более безопасное место, в долину. Там она останется до последующих распоряжений. Любым способом нужно предотвратить встречу американского агента с заключенной. Нам неизвестно, как американское правительство узнало о нашей деревне. Сейчас мы как раз этим занимаемся, полагая, что появление этого агента здесь не случайно. Я чувствую, что здесь замешано не только правительство США, но и кто-то еще. Друзья, будьте бдительны. Староста Битора Свендес. Вот так вот. Все они знали, блин. Были предупреждены о моем приезде. Скоты. Странно, кстати, что, будучи предупрежденными, они как-то совсем наплевательски подошли к организации комитета по встрече. Там что, ничего нету, что ли? А, ну ладно, нету так нету, тогда выходим. Можно было засаду устроить гораздо более эффективную, как мне кажется, учитывая, что они знали, что я здесь буду. Так, а вот и синие медальоны. Первая локация, в которой будут встречаться вот такие синие штуки. Сейчас я почитаю, что же они дадут. Только сначала нужно как-то... Ну ладно, давайте я сначала перебью тут всех. А потом уже будем разбираться с синими медальонами и всем остальным. Какая вонь! Окей.
первый выстрел я не буду тратить, то, что он привлечет внимание, лучше я его потрачу на врагов. Ты чё, дядя? Так, ладно, понял. Объединить с красной, сожрать. Стояночка. Так, вот мы сделаем. Инвентарь менеджмент, как вы уже поняли, здесь куда более агрессивный, чем в предыдущих резидентах, потому что здесь, как в Диабло, в лучших традициях нужно перекладывать вещи с места на место, чтобы освободить побольше клеточек заветных. Тихо. Ай, блин. Ладно, отобьем ему башку вот таким образом. Так, этот умер. Патроны для дробовика, песеты, коровы. Блин, здесь же где-то еще враги должны быть, правильно? Вроде бы я вон вижу чувака. Да, стоит. Мазила. Так, добиваем его, пока он не встал. Отлично. Еще песеты. По-моему, их все-таки больше должно быть. Может, я и не прав. Может, это все. Здесь ничего нет, кроме вонючего навоза. Окей, поверим на слово и рукой туда не полезем. Кстати, интересный вопрос. Ай, курица, как это я по ней промазал? Ну-ка, остановись. Тормози. Во! Стоило стрельнуть по курице, как сразу же Селюк объявился, недовольный. Так, режим, не вставай, подождите. Все, умер. Умер и ничего не оставил. Как это невежливо с его стороны. Так, собака. Курица, дроп? Дроп? Нет? А может, с этой будет дроп? Или дропа скоро вообще нет? Ладно, будем считать, что нет. Не хочу тратить патроны. О, кстати. Яйцо. Надо брать. Окей. Если я кого-нибудь встречу, то убью. А пока что будем считать, что я зачистил локу. О синих медальонах. 15 синих медальонов. 7 на ферме, 8 на кладбище. Тот, кто соберет 10 или больше медальонов, получит награду. Далее текст неразборчиво. Окей, давайте начнем сбор медальонов. Так, другой надо ракурс занять, потому что не очень удобно стрелять в плоскость такую, в ребро. А вот так вполне нормально. Первый пошел. Здесь мы заберем, кстати, таким же образом вот этот вот. Иклы сожрели. Еще раз убедимся, что вода воняет по-прежнему отвратительно. И вот еще за яйцом надо сходить, кстати. Так. Вот еще один медальон. Очень неудобно в него целиться. Окей, нормально. Медальоны на карте отображаются, так что их поиск куда более легкое занятие, чем могло бы показаться изначально. Так, еще песеты. Но вот что они дают, я не помню. Наверняка это как-то связано с торговцем. Но пока что я утверждать этого не могу. Так, еще ящики. Сейчас полезем наверх смотреть, что там творится. О, Селюк, а ты что, не слышал, что я здесь всех твоих дружков подчекал, не? Тихо, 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 давай, давай, ложись. Все. Будет тебе.
Открываем. Патроны, патроны, еще патроны. Ну, блин. Как же все-таки трясутся руки у прошедшего специальную подготовку агента. Так, смотрим. Справа, слева. В общем, все впереди. Вот он. Сбиваем. Вон еще один, но я, наверное, ближе подойду. Слишком далеко. Тут еще нет ничего, вообще обидно. Так, сбиваем этот. Как это мне тут так? Каждый раз придется по лестнице лазить, что ли? Ладно, придется так придется. Так, вот еще один я вижу. Заберем. Где-то здесь. Так, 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 так. Да, блин. Да, блин. Да, ты что, издеваешься надо мной? Ну, был же... Ложи... Ладно, хорошо. Я понял. А что, тебя не видно с этой стороны? Еще что за прикол? Блин, а ты еще дальше, я, по-моему, отошел, чем стоило бы. А-а-а, блин, у меня сейчас жопа сгорит. Как тебя сбить так, чтобы не выцеливать полчаса? А, наконец-то, хамдулиля. Так, ок, где последний? А это и был последний. Все прекрасно, то есть можно двигаться дальше. Единственное, я хочу убедиться, что... Да, ну вот. Хочу убедиться, что собрал я всю зажигательную гранату. Прям замечательно. Что собрал я все, что можно. И похоже... Аж вон яйцо, кстати. Так, яйца, по-моему, просто хилят. Никаких у них особенных свойств нету. Сейчас убедимся исследовать. Яйцо. Частично восстанавливает здоровье. А это что, не восстанавливает, что ли? По-моему, тоже восстанавливает. Ну да. Интересно, почему на коричневом написано про здоровье, а на таком нет. Да все потому, что оно белое? А. Вижу я признаки расизма в таком решении. Обратного, причем реверсивного. Так, ок, все, по-моему, мне можно уже уходить отсюда. Нет, могу я сюда зайти, а там есть что? Так, я хочу туда попасть теперь, что там? Что там? А как это сделать? Похоже, что никак. Ладно, все, я думаю, что здесь я все сделал. Давайте пойдем дальше. Хватит тянуть время. И нам все верно, сюда. Окей, погнали. Знакомый знак, да, знакомый. Тут ты прав. Эй, Сюлики, вы что делаете? Нет, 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 не смейте. Ладно, окей. Бежим, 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 бежим. Давай, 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 все. Повернулись. Ну, Сюлики, блин, вы меня еще получите. Так, это будет назад, значит, мне вот сюда. Тоннель. За мою сгоревшую жопу мне решили выдать
шпинель, который я смогу продать потом. И, блин, здравствуйте, еще одна деревня. И в этой деревне водятся чуваки, как вы уже поняли, с динамитом. Куда ты пробежал? Нет, я тоже... Блин. Как-то у меня так получалось однажды. Так, паук, ну-ка. Так, ко мне подобрались. Так, вот он сам себя бахнул. Как-то так у меня получалось сделать, что они там в этом домике сами себе закидывали эти динамитные шашек и умирали, короче. Очень быстро и даже легко. Но мне что-то кажется, сейчас я тут перемудрю, и меня не грохнут в итоге такими темпами. Так, ну этот, кстати, помер. И долго он будет с зажженной динамитной шашкой в руке ходить, интересно. Наконец-таки. Так, забираем весь дроп, который они тут оставили мне. Охренеть. Вот это засада. Вот это я не ожидал. О, денежка. Компенсация за испачканные труселя. Забитая наглухо. Ну, значит, вход и выход у нас через окно. Кстати, они тоже зачем-то входили и выходили через окно. Интересные ребята. Так, ок. Пойдемте вот сюда сходим. Там два ящика, я думаю, что стоит посмотреть, что же там есть. Есть шпин. Еще один. И патроны для дробовика, кстати. Это очень... Очень это хорошо. Так, похоже, что все. Похоже, на улице я все нашел. И это означает, что мне нужно идти. А, нет, не все. Смотрите-ка. Это означает, что мне нужно идти в дом, и в доме конец первой главы, ну точнее, первой части первой главы, и я буду заканчивать тоже на этом, как только доберусь. О! Нужного места. Сбиваем замок. Заходим. Машинка здесь стоит. Но я ее пользоваться не буду. Потому что здесь будет сейф между главами. Заходим, заходим. Подходим. Чуть не встал только что. Но, к счастью, пронесло. Так. Еще один, да сколько ж вас тут? Трава. Кстати, что там у меня с инвентарем? Ну ладно, нормально, еще место есть. Вроде бы здесь больше нет ничего. Окей, двигаем туда. Шкаф. Здесь пусто. Ну и вот, куда нам нужно, но я еще проверю, тоже пусто. Окей, ничего не остается, кроме как выпустить этого парнишу. Little rough, don't you think? You're not like them?
No. You? Okay. I have only one very important question. Do you got a smoke? Got gum. Perfect. The big cheese. What? Ну вот, и все. Глава 1.1 пройдена, сейчас я буду сохраняться. Убил я всех, кто был на карте 36 и 36, а вот меткость, если честно, не очень. Ну, с другой стороны, учитывая, что играю все-таки на геймпаде с кривым стиком, кривыми руками, и вообще здесь очень неудобно все стрелять, это вполне достойный результат, ну, как по мне. Ладненько, буду я сохраняться, продолжу я уже. В следующий раз... Спасибо, что досмотрели до конца. С вами был Старпёр. Всем счастливо.